Ты рождена воспламенять воображение поэтов, его тревожить и пленять любезной живостью приветов, восточной странностью речей, блистанием зеркальных очей и этой ножкой нескромной. Ты рождена для неги томной, для упоения страстей. Скажи, когда певец Лиилы в мечтах небесных рисовал свой неизменный идеал, уж не тебя ли изображал поэт мучительный и милый? Быть может, в дальней стороне, под небом Греции священной, тебя, страдалец вдохновенный, узнал или видел, как во сне, и скрылся образ незабвенный в его сердечной глубине. Быть может, лирой счастливой тебя, волшебник, искушал. Невольный трепет возникал в твоей груди самолюбивой, и ты, склонясь к его плечу... Нет, нет, мой друг, мечты ревнивой питать я пламя не хочу. Мне долго счастье чуждо было, мне ново наслаждаться им, и тайной грустью томим боюсь.